Когда хочется в красивые места, но нет желания далеко ехать. Идеальное решение – Лазаревский район. Здесь огромное количество водопадов, и сейчас они максимально полноводны и безлюдны. Все локации в пределах 85 километров от Сочи. Сохраняй. Чудо-красотка. 33 водопада, водопады в Мамедовом ущелье, водопад в Свирском ущелье, Наджиго, водопады каньона Прохладный, Шапсук, в Сыдах, водопады в Берендеевом царстве. Маршруты несложные, можно брать детей.